самые сложные, самые сладкие и самые просто, ну, категорически невыполнимые, самые нереальные к выполнению для меня всегда считались, ну, наверное, самыми интересными. Потому что чем сложнее обряд, тем больше от него эффект. Потому что человек трудится и после этого получает должное. Ну и мне всегда хотелось такие обряды проводить. Ну и я для себя решил, что я буду проводить такие обряды в виде вот таких новых циклов, вот таких новых, наверное, пакетов или вот таких новых методов своих. Если посмотреть дальше, смотрите, идет, допустим, благословение помещения Шакьямуни, благословение жизни человека Шакьямуни, для улучшения жизни духовной заслуги человека, получить защиту. А везде, видите, идет, допустим, благословение помещения Шакьямуни, это 3 слога. Потом благословение жизни человека, тоже 3 слога. И мы переходим к третьему, для улучшения жизни и духовной заслуги человека. Я рад вас сегодня всех здесь видеть. Поставьте плюсики, если видно меня, слышно, и начнем. Прямо сейчас я отправляю вам вот этот файл, в котором указаны все эти коды, которые мы будем сегодня произносить. И здесь несколько слов о том, что же сегодня на самом деле будет проходить. Вот смотрите, на этом файле, который я вам отправил, есть подписи. И эта подпись, допустим, рассмотрим первый обряд. Это все обряды. И здесь вот первый обряд называется Шакьямуни, благословление, обретение печати и мудрости, духовности. И здесь, если посмотреть на данные коды, то видно, что код мантра это 2 слога, а дальше идет 3-й слог. 3-й слог это слог действия, потому что данный обряд, он происходит с определенным действием. Это когда человек, допустим, должен руками создать мудру и что-либо представить. Таким образом, у нас весь этот обряд, он очень сложный, он запечатан по принципу вот такой информационной кодировки. Считается, что тот человек, который практикует данные заклинания или данные мантры, это человек, который в дальнейшем обретает на небесах поддержку и так далее. Еще несколько слов. Конечно же, я своим ученикам обычно этого не рассказываю, потому что я считаю, что в эзотерику, конечно же, не стоило бы мне сейчас это говорить, но я все-таки скажу, понимая, что наш СНГ-71 не посмотрит огромное количество людей. Я хочу вам сказать, что очень много людей, которые нестабильны в своем психическом состоянии и имеют даже определенные психические заболевания, будь то шизофрения, или психизмы, или неврозы, или невротические состояния, ну и какие там биполярные, или там обсессии, или компульсии и так далее. Очень склонны к тому, чтобы искать эзотерику и к тому, чтобы в нее погружаться и ей, собственно, заниматься. И мне бы хотелось, и я именно поэтому не объясняю общую такую системную структуру глобальной эзотерики. На самом деле глобальная эзотерика устроена необычным образом. Существует 2 плана у человека. Это план астральный, из которого выходят духи. Эти духи становятся мороками, оморачивая человека и заставляя его делать то, что ему не хочется. Обычно это появляющийся внутренний голос, который начинает ругаться, при этом появляющиеся чувства негативные, которые человек хочет использовать и так далее. Вот эти мороки, они обычно возникают у человека, который начинает служить Богу зла. И Бог зла, он привлекается человеком в тот момент, когда он матерится, когда он очень огорчается, когда он злится, когда он не видит радости. Эти мороки, это частое явление, это очень часто появляется у человека. Мы сделали обряд, который называется обряд Шакьямуни, благословление, обретение печати мудрости и духовности. Что обозначает печать? Печать это внедрение в энергетический кокон определенного символа и определенной мудры. Данные символы мудра это печати, которые очень надолго сохраняются в энергетическом коконе человека и влияет этот человек на окружающих людей. Будет так. Только задумаете что-нибудь купить, это тут же купят. Почему? Вы таким образом, когда надумываете что-то купить, фактически благословляете. Потому что это обретение некого такого состояния благословления, оно называется.
становитесь людьми благом славленные. Дальше